Девочкам нужен один санузел, мальчикам другой, чтобы у них там не путалось. Меньше будет конфликтов там. Ты не закрутил зубную пасту, взял мою прокладку, постелил ее в свои кроссовки. Можно же разместить топочную где-то в центре. Вот это вот, значит, смотрите, никогда мне об этом не говорите, никому вы не говорите. Это частный дом, это не панельный дом, где все идет по одному стояку. Это в хрущебах там стояк, санузел под санузлом. Все правильно, я согласен. Частный дом делается для комфорта. Собрать в одном месте все санузлы, это можно, но это будет настолько неудобно для проживания. Проложить эту копеечную трубу. Есть блок родителей, есть блок детский. Есть кухня, есть гостевой санузел. Свести все это в одну точку не проблема. Но надо располагать так, чтобы было удобно жильцам, а не сантехнику, который это будет собирать.